Мы с вами находимся на острове в центре Средиземного моря. Этот остров принадлежал несколько веков пиратам. На самом деле подо мной море. Передать, как мне страшно, я не могу. Если вы приехали сюда за пляжем, нет, не очень. На солнышке 60-68. Я сейчас умру. Я хочу плавать. Ну привет вам, с вами Арман и Сибяч. Сибяч – это фотографировать самого себя, селфи. Мы приезжаем в какую-то страну и ищем объекты всемирного наследия ЮНЕСКО. Вы спросите, что такое объекты всемирного наследия ЮНЕСКО? Я вам скажу просто, залезьте в интернет и почитайте, что это такое. Ладно, расскажу в двух словах. Объектами всемирного наследия ЮНЕСКО являются природные или созданные человеком объекты, которые в силу своей культурной, исторической или экологической значимости ЮНЕСКО внесла в свой список. А я всего лишь решил пополнить список своих сибичей, сфотавшись на фоне этих объектов. Мы с вами находимся на острове в центре Средиземного моря. Остров этот называется Майорка. На этом острове есть потрясающее место, которое внесено в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Называется оно «Культурный ландшафт Сьерра-де-Трамонтана». Что это такое, я попытаюсь выяснить у туристов, а также у местных жителей. Для этого я решил отправиться в город Пальма-де-Майорка, который является не только столицей острова Майорка, но и всего архипелага Балеарские острова. Сердце острова Майорка – один из важнейших портов современной Испании. Остров очень много раз переходил из рук в руки. В свое время здесь хозяйничал Карфаген, но после того, как Карфаген пал, сюда пришли пираты, и этот остров принадлежал несколько веков пиратам. Но потом пришли римляне, как всегда, дали всем по шее, прогнали их отсюда. Потом были вандалы. Но это не те, которые портят имущество. Вандалы – это древнегерманские племена. После вандалов здесь были также византийцы, мавры, испанцы. Здесь побывали как идолопоклонники, так и христиане, так и мусульмане. Много цивилизаций. Вы понимаете, да, что остров развивался, как развивалось человечество. Сейчас давайте переместимся чуть поближе. Поближе вот к этому чудесному сооружению, которое является ярким примером того, что здесь происходило смешение культуры и цивилизаций. Потому что на месте вот этого храма в свое время стояла мечеть, во времена мавров была построена. Но потом, когда пришли сюда испанцы, убрали мечеть и поставили на место мечети вот это чудесное сооружение, которое называется собор Санта-Мария. Но не забываем, что мы здесь, во-первых, для того, чтобы сделать Сибяч. И, кстати, старайтесь не щуриться на солнце и старайтесь фотографироваться либо до полудня, либо после, чтобы хотя бы солнце светило вам в лицо. Потому что если оно будет вам светить не в лицо, у вас будет темным ваши щи. Мы здесь находимся также для того, чтобы опросить и туристов, и местных жителей, знают ли они, что такое культурный ландшафт Сьерра-де-Трамонтана. Все, давайте вперед. Hello, where are you from? Here. Where are you from? We're from Russia. We're from Moscow. Yeah. Oh, Moscow. You know where is Sierra-de-Tramontana? Yes, of course. I need to understand what is it. What is it? Sierra-de-Tramontana, it's the mountains we have here in Mallorca. From this way, in front of here, is the mountain ahead till Formentor. Thank you so much. Hey, подождите. Hello, where are you from? Ecuador. Ecuador. You know where is Sierra-de-Tramontana? Sierra-de-Tramontana is direction Sóller, Puerto de Sóller. Port Solier? Yeah. Thank you so much. Bye. You're welcome. Bye. Hello. No English. No English? Видите, не все знают инглес в Испании. Hello. Excuse me. Where are you from? Holland. Oh, Holland? Holland. You know where is Sierra-de-Tramontana? I don't know. You know objects UNESCO in Iceland, Mallorca? I don't know. Where are you going? I want to go here to the mountain. Сальер? Ну тебе сюда надо, чувак. Have a nice day, yeah? Have a nice day. Bye. Потеряшка. Ну, голландцы, что с них взять? Удачи! Он на этой куколке захотел доехать до Сальер, он завтра только доедет туда. Hello. Sorry, where are you from? From Palma. Sierra-de-Tramontana. And Where is it? You know? in the west of the island. You can arrive by train, but the Sóller, Solier? you know, is an old train from Plaza España to Sóller only. Thank you so much.
Как вы видите, практически все те, кому я задавал вопрос, послали меня в Сальер. Так что сейчас мы отправляемся на площадь Испании и оттуда едем в город Сальер. Сейчас мы сядем на такой старый-старый трамвайчик, который катается из столицы Пальма-де-Майорки до города Сальер. Давайте зайдем, посмотрим, что там по билетам, потому что мне нужно же вам тоже что-то посоветовать. Вот, смотрите, здесь для особо одаренных все нарисовано. Вот едете от Пальмы до Сальера, это стоит 18 евро, вот здесь написано Пальма Сальер. И еще плюсом, если мы доедем до порта Сальера, это 25. И совместно это получается 32. Непонятная логика, непонятные цифры. Нет, 25 это туда и обратно. А 32, соответственно, надо еще доехать до порта. Ладно, пойдемте мы купим свой билет и поедем, а то уже поезд приближается наш. Так, все, билетик взяли. Этот поезд был построен не поезд, а пути. Были построены более века назад для того, чтобы соединить город Пальму и город Сальер, куда мы направляемся. Но что самое интересное, эти два города разделены между собой именно той самой горной цепью, о которой мы сегодня и говорим. И мне кажется, проехав через нее, мы более или менее разберемся, что это такое. Этот поезд был пущен на рельсы в 1912 году, в день, когда затонул Титаник. Знайте это. Было сделано это для того, чтобы связать два города. Пальма-де-Майорка и Сальер, куда мы едем. Почему они решили связать эти два города? Бизнес, ребят, бизнес. Потому что город Сальер вел очень интенсивную торговлю с Францией. И корабли, которые приходили из Франции, они не были связаны с Пальмой. Было решено проложить железный путь. Очень крутой город, в тенечке градусов 30, на солнышке 60-68, жара нормально, все хорошо. Вот, ребята из России фотографируются. По поводу нашей железной дороги, ребята. Я потихонечку начинаю догонять, почему Сьерра де Трамонтана внесена в список ЮНЕСКО. По моему мнению, победить эту горную цепь, соорудить такие потрясающие тоннели, по которым проведена эта железная дорога, мне кажется, это и есть достижение человечества и, соответственно, как бы не увековечить, да, данную штуку. Взяли и внесли в список. Ну, это одна из догадок. Я не знаю, может быть это так, может быть это не так. Разбираться в этом мы будем. Именно этим, в принципе, мы и занимаемся. Никогда, слышите, никогда не идите пешком от города Сальер до порта Сальер. Это долго, это жарко, и, как показала практика, ни одна попутка вам не поможет. Это и есть порт Сальер. На этом поезде вы можете доехать из города Сальер в порт Сальер. Стоить это будет 6 евро. Ну, я решил пройтись пешком, это 45 минут. Но это не 45 минут, это довольно-таки долго, по жаре, ну, как бы не очень. Но обратно мы поедем на автобусе. Если вы приезжаете сюда за видом, который здесь есть, да, то есть за ландшафтом, окей, приезжайте. Но если вы приехали сюда за пляжем, нет, не очень, ребят, ну не очень. Такое ощущение, как будто я в Сочи, либо в Геленджике. Реально, ноги ободрал, ничего толком не покупался. Ну, виды красивые, да. — 15 минут я иду по просто испепеляющему солнцу. Тут по дороге видел 3 птичек, которые умерли от обезвоживания. Иду до остановки, чтобы сесть в автобус и доехать до города Пальма-де-Майорка. Я сейчас умру. Пальма. О, thank you. Передвигаться по острову Майорка очень легко, так как система общественного транспорта довольно развита. Ну, разовая поездка стоит от 1 до 10 евро. А так как мне предстояла еще не одна дальняя поездка по острову, и жара доконала меня окончательно, по дороге в Пальму меня посетила чудесная идея – взять в прокат машину. Так, ну что, приехали забирать машинку. Вот она, наша красавица.
Смотрите, прежде чем брать машину, обязательно посмотрите, нет ли на ней каких-то явных повреждений, да, там, не знаю, царапин прям жестких, отломанное зеркало. Вроде все нормально. Я вам скажу такой маленький секрет. Если, не дай бог, за тот период, пока вы пользуетесь этой машиной, вы припарковались неправильно и вам прилетел штраф, знайте, что этот штраф оплачивается не на месте, где вы берете машину, а в банке. А банки здесь работают до часу дня. Потому что после у всех начинается сиеста. Перед очередной дальней поездкой по острову до мыса Форментор, куда, как вы помните, меня направила вот эта милая дама. Formentor. Так вот, перед этой поездкой я тоже себе решил устроить своеобразную сиесту. Для тех, кто берет машину за границей, я вам скажу, по крайней мере в Испании, ищите муниципальные парковки. Если вы найдете муниципальную парковку, вы не будете платить. Хард, нам какнула птичка, это к деньгам. Есть, к нам притерлись. Но для Европы на самом деле это не страшно, ребят. Это в России мы можем пить сразу волокордин после того, как увидим вот такое на машине. Потому что для нас, для россиян, машина это такое средство статусности как-то, не знаю. А в Европе машина это средство передвижения. Вот посмотрите, даже вот соседняя стоящая машина. Вот она помятая, побитая, поцарапанная, ну и хоть бы хны. Но чтобы не переживать ради того, что у вас как бы могут на вас оставить царапки, ребят, берите страховку, доплачивайте там в районе 6 тысяч рублей, но вы ни о чем не беспокойтесь. Ни о притерках, ни о царапках, ни о, не дай бог, от каких-то там столкновений. От всего вы застрахованы. Даже если вашу машину угонят. Ну не вашу, а ту, которую вы берете в прокат. Ну и как говорил, я машину взял для того, чтобы доехать вместе с вами до мыса Форментор. Потому что на автобусе не хочется полдня убивать на дорогу. Дороги здесь очень клевые, полицейских не видно, потому что у них пожизненная сиеста. Но сказали, что если они появятся на дороге, то не сдобровать. Законодательство Испании требует того, чтобы у вас были права международного типа. Но здесь, в Испании, естественно, закрывают на это глаза, потому что это живые деньги. Главное, чтобы у вас в правах было прописано имя и фамилия вашей латиницей. Ну, если этого не будет, вам просто не дадут машину. Видите, да? Маяк Форментор. Самая северная точка острова Майорка. И, соответственно, финальная точка Сьерра-де-Трамонтана. Либо финальная точка, либо начальная точка. Кому как удобно. Я забрался сюда для того, чтобы сделать себя. Передать, как мне страшно, я не могу. Никому я не советую залезать на такие опасные места и фотографироваться. Я фотографируюсь и просто убегаю отсюда, потому что я посидел, мне кажется. Ну вот, переместились поближе, и скажу вам, вот этот маяк работает на солнечных батарейках. Его, естественно, модернизировали, он в рабочем состоянии. Но по факту я вам скажу, что маяки сейчас на планете не так сильно в ходу. Они сейчас используются для туристов и больше такие, для атмосферы. Пришли, пофотографировались, уехали. Потому что сейчас во всем мире судоходство действует через спутник, как и все на нашей Земле. А что касаемо Кап-де-Форментор, то есть маяк Форментор, эта точка является финальной в горной цепи, которая называется Сьерра-де-Трамонтана. Но я не думаю, что в список ЮНЕСКО внесли вот эту горную цепь только из-за того, что здесь кто-то когда-то 150 лет назад построил маяк. Или дороги, ведущие к нему. Ну, по всему миру очень много такого всего. Получив очередную дозу адреналина, глядя с 300-метрового отвесного обрыва на проплывающие яхты и сделав очередной сибяч на фоне маяка, я отправился дальше выяснять, почему же Сьерра-де-Трамонтана все-таки оказалась в списке всемирного наследия ЮНЕСКО. На самом деле подо мной море. Кто бы мог подумать, что там может быть море. Такое ощущение, как будто я в туче где-то. Извините за мой внешний вид, ну, погода такая. Тем более еще облачность. Тут все как-то влажно, липко. Но я здесь, чтобы вам показать наглядно, как человек на протяжении тысячелетий подминал под себя природу.
Башня Торо де Верже была воздвигнута испанцами в далеком XIV веке для того, чтобы контролировать этот участок побережья от нападения пиратов. Последние долго еще не могли угомониться после того, как их прогнали с острова. Ну уж очень он им приглянулся. Еще один пример того, как человек и природа сдружились. То есть человек на высоте птичьего полета, можно сказать, построил какое-то сооружение. Причем построил его не в наше время, а построил давным-давно. Поехали дальше, я покажу еще один пример того, как человек и природа дружат. Вот он, апогей сотрудничества человека и природы. Это террасочки, на которых растут бахчевые культуры, сельское хозяйство. Одна из основополагающих причин того, почему данная горная цепь Сьерра-де-Трамонтана с 2011 года была внесена в список наследия ЮНЕСКО. Каждая из цивилизаций, мавры, вандалы, итальянцы, испанцы, все до единого оставили на этом острове свою маленькую частичку. Архитектура террас, маяки, башни, железная дорога, дороги сквозь горы с серпантинами и тоннелями. Человек не испоганил, не изуродовал природу, он ее подмял под себя. Это оно, самое главное, чего добилось человечество на протяжении тысячелетий. Рукотворный и природный симбиоз, который называется культурный ландшафт Сьерра-де-Трамонтана. Все, что касаемо Сьерра-де-Трамонтаны, я что узнал, вам рассказал. Где смог, сфотографировался. Здесь я еще не фотографировался. Все. С вас, значит, подписка, ставим лайки, пишем комменты и также пишем свои пожелания. Где мне оказаться и о каком культурном объекте ЮНЕСКО мне вам еще рассказать. Развлекайтесь и развивайтесь, как это делаю я. А с вами я прощаюсь, пойду на пляж, потому что я мокрый, я весь липкий, я хочу плавать. Пока.